Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его вышний, Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его все ангели Его, хвалите Его вся силы Его, Тебе подобает песнь Богу. Хвалите Его солнце и луна, хвалите Его все звезды и свет. Хвалите Его небеса небес, и вода яже превыше небес, да восхвалят имя Господне. Яко той речей быша, той повели создашеся, постави я в веки век века, повеление положение мимо идет. Хвалите Господа земли змиеви и вся бездны, огонь, град, снег, голод, дух пурен, творящее слово Его, горе и все холмы, древоплодоносные все кедри, звери и все скоти, гади и птицы пернаты, цари земсти и все люди, и князи, и все судьи земсти, юноши и девы, старцы с юнотами, да восхвалят имя Господне, яко вознесеся имя Того Единого, исповедание Его на земли, на небеси, и вознесе дрог людей своих, песнь всем преподобным Его, сыновом Израилевым, людям, приближающимся Ему. Воспойте Господи ви песнь новую, хваление Его в церкви преподобной, да возвеселится Израилю сотворшим Его, и сыны Сионе возрадуются в царе своем, да восхвалят имя Его в лице, в тимпане и псалтире, да поют Ему. Яко благоволит Господь в людях своих и вознесет кроткие во спасение. Восхвалятся преподобнее во славе и возрадуются на ложах своих. Возношение Божие в гортани их и мече обоюдоострые в руках их. Сотворите отмщение во языцах, обличение в людях. Связать и цари их путы, славные их ручными оковы железными. Сотворите в них суд написан, слава сия будет всем преподобным Его. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утвержении силы Его. Хвалите Его на силах Его. Хвалите Его по множеству величествия Его.